Водитель. Не, ну я вам задаю вопрос, почему стоите с нарушением? Ну там право 15-5, право дорогие Давайте, мы не нарушайте подойдет. Мы не нарушаем подойдет. Мы не нарушаем подойдет. А что вам мешает просто вдоль стать? Сейчас почти? проводятся оперативные мероприятия Вызывай было. Мне надоело Мы вас не снимаем Снимают девочек ну, нет, Главное, чтобы подтвердили, что он Нам этого достаточно будет да, Так что, вы отказываетесь, да? Вы знаете, чем это грозит? Это статья, часть первая. Мне к этому не задумываетесь. Говорю, не как они, как Бертик работают. Он умеет только вытягивать машину, разом травить людей машину. Избивать их. Откуда ты знать, это же...

У вас так фонарик включите, чтобы освещение было нормальное. хорошая камера. Хорошая камера. Дорогой телефон. Дорогой телефон. А что вы снимаете вообще? А чего вы снимаете? Мы? Мы наблюдаем за работой сотрудников милиции. Мы наблюдаем за вашей гласной деятельностью. Мы фиксируем ваши а вы фиксируете сборда. Ваши противоправные, а в чем противоправные действия? Что вы а, а представьтесь, представьтесь, кто вы такой? А представьтесь, кто вы такой? Вы сотрудник милиции? Ну представьтесь, ваши документы покажите. еще офицер по моему. Да? Да. Документы покажите. Вы, вы ко мне обратились. Если вы сотрудник милиции, обязаны показать документы. Вы только что ко мне обратились. Вы обвинили меня в том, что я совершаю противоправное действие. Покажите документы. Или я напишу на вас заявление. Ваше лицо уже есть. Документы покажи. Документы покажи. Предъявите документы, если вы сотрудник милиции. Подержи, подержи камеру. Подержи камеру. Вы вообще хамеете? Вы работаете на кого? Бах, сейчас. Ау перечень мест, где нельзя курить. бульвар, там 10 мест. Да. Там же э, салат 175 первый. А да не бойтесь, мы под фотошопим, там прыщика видно не будет. Мы вас в лучшем виде предоставим. Нас суд общественности какие жуки окружили. Так зачем вы собираете личные дамы? Объясните. Проблемка не больше. Мы потом его заберем.

принципиально что ли? Сейчас посмотрим, что ты идет доблестные девичники. До Это громкая связь, есть? Есть, есть. Добрый вечер. Алло, алло. Добрый вечер, говорю. Скажите, пожалуйста, есть ли рядом какие-нибудь экипажи в районе Ливерпуля? Обнаружили автомобиль, который препятствует, как бы, ну, как бы не то, что препятствует, нарушает право дорожного движения. При этом э, мы вот просим, э, чтобы машину переставили. Это не гаишники. Вот. Чтобы машину переставили, они переставлять не хотят, отказываются, сидят какие-то лица понятно Ну, что проехали, оформили люди, так как не понимают, что правила дорожного движения есть для всех. -что? -что? Куда набрать 102? А фамилию назовите свою. Аврилов, Ну, вроде же с вами общались уже. Это беспокоит вас Богданов Олег с дорожного контроля. Ну, блин. Ну, вы пришлете, да? Все, спасибо. Давайте. Что? -то? Я понял, я, беру. я беру, давай, пока. Давай, давай. Ну, Риску-2 набери, зарегистрируйся. <сос> Еще <oferecer> беседовал, да? Бестолковые люди.

Прикинь, когда валят, а ты музыку слушаешь. Операторы заняты. Что, у нас тут два операторы заняты? Да. Давайте позвоню позже. Ну, это бывает. Все мы люди. Все мы человеки, как говорил начальник.